Солжлайв – моя любимая команда, я болею за нее в детстве, я очень ее сильно люблю. Почему болеем? Да потому что это наш родной клуб, все мы его любим. И пришли сюда поддержать свою команду, закрыть сезон. Солжлайв – лучшая команда, бра. А я хочу пожелать новому тренеру, чтобы хороших игроков набрал. И в дальнейшем, чтобы мы побеждали всегда. Да. Я бы очень хотел сыграть с ними, ну, как бы в одном матче. Я надеюсь, в будущем я стану настоящим хоккеистом, как мои кумиры. Я желаю команде «Салат Юлаев», чтобы они побольше выигрывали. И я болею за нее, потому что это моя любимая команда, и я тренируюсь на «Салават Юлаев» уже 4 года. Например, девочки, у вас вот кто любимый хоккеист? Мой любимый хоккеист Николас Светберг. Я хочу ему пожелать, чтобы он остался на следующий сезон в «Салават Юлаеве». А твой? Мой любимый хоккеист – это Максим Гончаров. А твой? Мой любимый хоккеист – это Степан Крепунов и Коротков Евгений. Спасибо. Димка Макаров, ты самый лучший. Я очень тебя люблю и желаю себе очень большого успеха в следующем сезоне. Мой любимый игрок Максим Гончаров. Мой любимый игрок Салавата Юлаева – это Умрак. Я желаю ему побед, чтобы он со своей командой брал много кубков Гагарина. Я автографы взял у Дениса Кулеша, Энвера Лисина, Захара Арзамасова, Кирилла Капризова. Мой любимый игрок – это Умрак. Зурахмет тебе и удачи в следующем сезоне. Мой любимый игрок Капризов. Желаю ему победы и удачи на хоккее. Желаю удачи всем игрокам. Любимому игроку Эндеру Лисину особенно. К сожалению, мой любимый игрок, он уходит в нашем сезоне. С нашей команды 30 апреля у него заканчивается контракт. Наш капитан. Ну и что я могу сказать? Я думаю, что все-таки в следующем сезоне мы завоюем кубок. Мы в это верим. Мы, ребят, с вами. Вы лучшие. Я желаю, чтобы Салават Юлаев никогда не проигрывал, чтобы в дальнейшем выиграл Кубок Гагарина и никогда не сдавался. Салават Юлаев – чемпион. Слышно что-нибудь? Чемпион. Салават – чемпион. Салават – чемпион. О тебе будут песни слагаться и петься, и ты этих песен достойна. И мое навеки зеленое сердце верит, что ты непобедим.